Шановні глядачі, ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо наш гарний ранок. У нашій студії з'явилися гості. Отже, в нас вже зараз знаходяться Ірина та Олександра, співробітники Українського індійського академічного центру Каразинського університету. Доброго ранку! А доброго також ранку. Віктор і Майор, студенти з Індії. Доброго, доброго ранку. Доброго ранку. Е, у неділю у Харкові відбудеться величезне дійство, назва якому «Холлі». Будь ласка, девчата, расскажите, бы вы про это знаете больше. Да. Украинский индийский академический центр совместно с образовательной компанией Бутрейд всех приглашает на харьковский фестиваль красок. Это очень яркое позитивное событие и такое вот отличительное, уникальное для Харькова. Оно уходит корнями в индийскую культуру, вот. И характерно оно тем, что все харьковчане смогут на этом празднике Побрасываться красками То есть как это все будет происходить Мы берем краски и бросаем в людей Желая этим самым им добра, счастья, любви Вот всего самого наилучшего Поэтому это будет очень ярко, красочно Цвета будут смешиваться И выглядеть это будет очень эффектно вот. Кроме этого, мы предлагаем большое количество мастер-классов, чтобы люди не просто пришли, повеселились, а еще и как-то проникли прониклись индийской культурой, посмотрели, что именно mm. она представляет. Ну, а свою... что самое там будет бывать? Какие мастер-классы? Mm. Ну, вот с чем у вас ассоциируется Индия, например? Что uh, самое первое, как вы считаете? Индия, в мене, это девчата, которые ходят <laughs> там, как оно там, Сари. Сари, так-так-так. Uh -huh. так. И вот это, мы думаем, будет самое такое для девушек интересное мастер-класс по Сари. Uh -huh. Мы будем предлагать всем желающим девочкам посмотреть, как правильно надевать на себя сари, как происходит этот процесс, вот, примерить какой-либо наряд, сфотографироваться. Вот, то есть это будет очень интересно, я думаю, для них. Также будет подобный мастер-класс для парней, то есть они смогут надеть тюрбан. Это штука, да? Тюрбан. Круто. Да, вот. И также будет очень интересный мастер-класс по мехинде, то есть будет роспись хной. Девочки, мальчики, все желающие могут это сделать, посмотреть. И будут ставить точечку бинди тем, кто пожелает. А, а что, это точечка, что она, ну, какое ну, значение имеет? Ну, это каждая замужная женщина должна в Индии одевать. Это знак любви, знак верности к своему мужу. Mm -hmm. Ну, вообще это культурно так. А так его одевают уже как, ну, как фэшн. Люди уже носят его, mm -hmm. как считается, это уже модно. И это как-то, ну, показывает индийскую культуру. Кратко сказано, каждый может себя почувствовать себя как в Индии, mm -hmm. и тем более, ну, почувствовать себя индусом. Mm -hmm. <с <с так. <с По-перше, розкажіть, так. будь ласка, що це таке, що за корони в нас тут знаходяться? Ну, у нас буде велике кількість волонтерів, велике кількість людей, і так як це яркий праздник красок, ми будемо старатися максимально как бы, привнести яркі цвіта. Людям будуть роздаватися такі вот бумажні корони, які угу. вот так вот легко одягаються, і вот, да. Yeah. будуть в толпі, як как би, бы, добре видні. Це есть є браслетики, тоже ми теж будемо роздавати. это це буде бесплатно для тих, хто поживає. Отже, це все да. Найголовніше це, звичайно, ось це. Це краска. По-перше, в мене запитання. Багато існує кольорів. Так? Так. все краски. А, Они что-то означают, или просто, just, ну, это разноцветная Нет, конечно же, каждый цвет что-то означает. Допустим, вот вы в руках держите красный цвет. Красный цвет в Индии означает цвет страсти, любви, оранжевый цвет, самый священный цвет в Индии, который означает в животворящий огонь. У -у -у. Желтый цвет – это цвет Солнце. солнца. Солнце, да. Синий цвет – это цвет мира. А, есть еще также у нас будет еще зеленый цвет, который означает плодородие, э, уравновешенность. Фиолетовый цвет означает цвет мудрости. Ну, еще также в Индии распространенный цвет краски белый, который означает э, чистоту, э, духовность. Но у нас его не будет, потому что ага. ну, он, он не не слишком яркий. яркий, да. Можно было муку взять. Ну, а муку. ну да, и вообще все вот эти вот краски, они натуральные, абсолютно безвредные, э, на основе крахмала и плюс пищевые добавки. То есть ни для кого они не принесут никакого вреда, даже при попадании в глаза, например, mm -hmm. на слизистую оболочку. То есть все абсолютно безопасно, никто может этого не бояться. Так, а mm -hmm. насколько вот эти краски, они э, до одежды, это нормально? Это, легко. Взагалей, легко. Да, даже это очень легко. Тому що ну наскільки я знаю, багато є е, е, харків'ян, які не знаходяться там на святі, так mm -hmm. і потім вони десь там чи у транспорті, чи mm -hmm. де зустрічають людей, хто йде і, і ну, зі сразу свята, можна і си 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 вони, вони, mm -hmm. вони бояться, тому що ну mm -hmm. думають, що yeah, якщо легко, до них доторкатися, да. то буде погано. Краска легко легкоя з одягу і також легко смивається, взагалі без всяких усілі, yeah. навіть без мила, з yeah. з тіла, цим yeah, проблем, проблем ніяких немає. А для самых таких боязливых для со свой имидж, за свою одежду молодежи, либо гостей нашего праздника у нас будут специальные защитные комбинезоны, uh -huh. которые можно да. будет приобрести, uh -huh. также одеть и не бояться, что у тебя вымажется одежда либо волосы. Uh -huh. Uh -huh. Ну, и вообще лучше всего, наверное, на, на мой счет кажется, что одевать белый цвет, потому что э, яркие цвета на нем будут очень хорошо видны. И это как да. вот, э, допустим, художник пишет картину на белом, на бумаге, так и здесь тоже будет ярко видно, хорошо рисунок. У нас угу. про традиции мы одеваем тоже только белые только цвета, белые. чтобы было все видно, чтобы это было ярко и как-то, потому что вообще холи это символизирует ну, окончание зимы и ну, начало ну, весны. Угу. И это весна это в, Индии, в индийском культуре точнее это как символ любви. Потому ми повинні. Любов, це ярка, mm -hmm. як в індійському кіно. Страсть, ярка з ноками, такое. Ми все это увидимо якраз в Кисісі. До речі, до речі, яка? Ну, я там за культуру, все таки, але звідки взагалі пішло, пішло це свято? Ну, да. Ось, я знаю, там був король там щось таке. Да, да, да. Розкажіть, будь ласка. Ну, да. а король там у нас история такая, что один король, он заработал кастролку такой, что у него практически не можем разрушения. Но не у него, да, да, и он а, уже так думал, что он уже с Богом. <с> ну, и у него сын был один, его зовут Прогляд, но он который только... Который был с... автор Вишну, да. Бога Вишну. Да. Который он является только очень главным. подумал о Господу Вишну. И он, он сказал, что я не согласен, что ты Бог. И да. он ему дал а, а, назначение такое, что у него надо сидеть на костре, там нужно сидеть и будет гореть угу. вообще. И он не давай согласен. Да. И там и меня, была Демониция да. Холик, это тёт, да. ее зовут Холика. И она как-то э, сказала ему, что давай я тоже с тобой сижу. И она одевала такой пляж чтобы она на этом пляже не, а, не, не, не сгорела. И только Прогляд, который сын маленький такой, mm -hmm. у него тогда был 14 лет как-то. И, и он не сгорел. Да. Это, это с этого и он сказал, да. если моя тетя там сидит в Костре, там, да. где греет. Ну, тогда давай я тоже сижу. И они то да. Да, и в костре. Самое интересное, все сидели в костре, сгорела тетка, ну, тетя сгорела, Ну, он не сгорел. что, как костр косо, как автар, может сгореть. Так что из этого и начинал. Следующий день уже краски, но это уже другая легенда. У нас в Индии, в принципе, очень много народа, очень много и людей. у каждого своя легенда. Да, у каждой своя легенда, и каждый, потому что разные штаты, mm -hmm. и каждая культура mm -hmm. там по-другому. Но в основном индийский народ, оно, они держатся вместе и празднуют холи, и главные праздники у нас в есть, праздник нам Сичей и все такое, но у нас как-то все объединено. Вот, у меня вопрос взагалі, как у Индии выделяют Холи, Чи сходно, ну, звучало у нас там у Харькове не совсем усі, так відзначають, у нас там йде якась локація, и мы у всех запрошимо. Як тебе давать? В, в Индии в Северной Индии больше, например, празднует Холи, чем Южная Индия, потому что Северная Индия более близька к индуизму. Холи это вообще праздник индуизма, Инду. это религи религиозный очень праздник вот ну у нас бывает в один день у нас уже холли был в этом году mm -hmm. потому что у нас уже 43 градуса уже лето поэтому нашли уже был весной окончание февраль начале марта поэтому у нас ну так они празднуют и в основном один день празднуют по индийскому календарю mm -hmm. он отличается от нашего Mm -hmm. ну, вот я бы хотела заметить, что у нас в Украине нет религиозного подтекста этого праздника. Yeah. То есть это более развлекательный праздник, никак не связан с религией. É, ласка, що казалось, що якісь, э, Расскажите, пожалуйста, про танцы. Потому что что казалось, будут какие-то э, танцы индийские. Это действительно так? <гум> да, да, у нас в этом году очень насыщенная программа гораздо более обширная, чем в прошлом году. Во-первых, большой блок достанется студентам. Индийские студенты покажут современный индийский танец. У меня а они это умеют на профессиональной Конечно, Чи да. Они, сами готовятся до свята? Нет, они выступают Все. уже несколько лет, они готовятся, показывают номера угу. на разных мероприятиях. У нас вот было уже несколько в Харькове мероприятий. То есть это довольно высокий уровень. Это не просто, что вышли с улицы и танцевали. <laughs> так, ну, мы там покажем, их нас да. К тому именно... Кроме, кроме этого, а кроме каждый, этого... даже каждое движение означает какое-то вот определенное mm -hmm. значение. Вот для каждого а, ранку. Да, Привет! привет. привет. И кроме этого, я еще хотела сказать, что почти все, наверное, индийские коллективы индийских танцев в Харькове придут к нам. Mm -hmm. То есть у нас было очень много заявок от самых разнообразных коллективов. И они будут танцевать в разных стилях. Так что можно mm -hmm. будет посмотреть, чем отличается, например, народный танец, от, например, та танцев в стиле Болливуд. Mm -hmm. Такого yeah. вот тоже будет. Очень интересно. А, стиль лавани, катхак. То есть можно будет посмотреть, насладиться этим. Так, хлопцы, меня запитание до вас. А, як вам Харьков? Кто из вас у Харькове меньше часов провел? Я. Он. Расскажи пожалуйста. ты на российском языке я знаю для тебя лучше. Ты когда первый приехал в Харьков, как тебе город? Какие у тебя впечатления? Я два года назад приехал в Харьков. Ну нормально. Мы раньше в Луганске жили и пока ну нормально. Очень толерантный город, очень гостеприимный город, очень большой, очень красивый город, да и даже по стилю архитектуры очень красивые люди очень добрые здесь да. вот на самом деле mm -hmm. мне очень нравится что здесь очень добрый на самом деле вот ну толерантно относится к таким людям которые приезжают с другой страны потому что мы когда приезжаем мы в основном очень испуганы как-то потому что ну новая страна новый новая, новая культура новый язык еда ну, да, да, все такое Шоколичьи. мне кстати очень нравится украинская пища хотя все мои друзья говорят что индийская пища намного вкуснее, потому что она острая все такое но не, лично, мое мнение, я тоже очень люблю украинскую пищу, украинскую культуру. И вообще, люди здесь, конечно, ну, молодцы. И взагалі, сколько представников Индии у Харькова? Мешкає ну приблизно около чи тисячі чи дві тисячі. тисячі? Ну мало тисячі, мало чим я розумію. Місті, усі все будуть э, да, на все, абсолютно. Все. Конечно, да, все, абсолютно. для нас. Це дуже головне Главне це в Харкові, Тим більше ми хочемо розказувати, показувати індійську угу. культуру. Тоді я пропоную ще раз. Будь ласка, розкажіть у котрій годині, да. куди приходите да. в та воскресенье, 24 апреля. Приходите в парк Горького на главную аллею, а также на главную площадь, где будет происходить основной концерт. Значит, торжественная часть у нас в 15:00. Дальше час будет идти концертная часть. В 16:00 у нас первый фейерверк, то есть массовый запуск краски. Дальше у нас опять концертная программа на час, и в 17:00 у нас второй фейерверк. То есть мы их разбили на две части, чтобы как, как бы каждый мог насладиться и успеть и посмотреть. Вот. И дальше у нас опять планируется концертная программа до 19:00.

Концерт Бурбур і дискотека, індійська, діска далі. Ще раз дякуємо, що ви до да. нас завітали. На жаль, вже час вам говорити до побачення. Шановні глядачі, ви залишайтеся з нами. Нагадую, приходимо усі у неділю у парк Горького. Там буде дуже круто. Краски, холі, виступи, танці, болівуд, махенді, да, да. сарі. Якісь... Я забув, як корони. корони. А, тюрбани. тюрбани, тюрбани. корони. Тож буде круто. Приходьте. Ми чекаємо на кожного з вас.